Притащили мне еще один теплообменник на ремонт. Вся та же самая история. Его повело, он кривой. Треснул калач. Вот такой вот он кривой. Видно, да, что его вот здесь раздуло. Это надо будет поправить. Коллектор сузить. Не измять пластины. Так выглядит ремонт. Трещины на еще одном теплообменнике. Припой, медь плюс серебро.